Располагайся поудобнее, одевай наушники и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Стивена Кинга «Оставшиеся в живых». 30 января. Чаек сегодня нет, напоминает таблички на тележках разносчиков. Помидоров сегодня нет. Я зашел по грудь в воду, сжимая в руке острый нож. Я простоял под палящим солнцем на одном месте в полной неподвижности 4 часа. 2 раза я думал, что хлопнусь в обморок, но начал считать наоборот до тех пор, пока не пришел в себя. За все это время я не видел ни одной рыбины, ни одной. 31 января. Убил еще одну чайку. Точно так же, как и первую, был слишком голоден, чтобы помучить ее. Как собирался, я выпотрошил и съел ее. Потом выдавил из кишок всякую дрянь и съел их. Странно чувствовать, как жизненные силы возвращаются, а я уж было немного испугался. Когда я лежал в тени здоровенной центральной скалы, мне показалось, что я слышу голоса. Моя мать, мой отец, моя бывшая жена, а хуже всех тот китаец, который продал мне героин в Сайгоне. Он шепелявил, может быть, потому что у него был частично отрезанный язык. Ну же, давай, раздался его голос из пустоты, давай, попробуй самую малость. Ты и думать тогда забудешь про голод. Это замечательная штука. Но я никогда не принимал никакой гадости, даже снотворных таблеток. Лоуэнталь покончил жизнь самоубийством. Я не рассказывал вам об этом. Этот козел, он повесился в том, что раньше был его кабинетом. Как мне кажется, он оказал миру большую услугу. Я хотел снова стать практикующим врачом. Кое-кто, с кем я перемолвился словечком, сказал мне, что это можно устроить, но что это будет стоить очень больших денег. Больше, чем ты можешь себе представить. У меня в сейфе лежало $40 000. Я решил, что надо попытать счастье и пустить их в ход, а потом удвоить или утроить сумму. Я пошел на встречу с Ронни Ханелли. Мы с Ронни играли в колледже в футбол. Когда его младший брат решил податься в интерны, я помог ему подыскать местечко. Сам Ронни учился на юриста. Но не смех. В квартале, где мы вместе росли, мы называли его Ронни Громила. Он судил все игры с мячом и клюшкой, и хоккей. Если тебе не нравились его свистки, у тебя был выбор: держать рот на замке или грызть костяшки. Пуэрториканцы звали его Ронни Макаронник. Это задевало его, и этот парень пошел в школу, а потом в юридический колледж. Из-под пинка сдал свой экзамен на адвоката и открыл лавку в нашей окраине, прямо напротив бара. Закрываю глаза и вижу, как он рассекает по кварталу на своем белом континентале. Самый крупный делец в городе. Я знал, что у Ронни для меня что-то найдется. Это опасно, сказал он, но ты всегда сможешь о себе позаботиться, а если дело выгорит, я тебя познакомлю с 2 парнями. Один из них госуполномоченный.
февраля. Пролетел самолет прямо над островом. Я попытался забраться на скалу и подать ему знак. Нога попала в расщелину, в ту самую чертову расщелину, в которую я угодил в тот день, когда убил свою первую птицу. Я сломал лодыжку. Двойной перелом. Словно выстрел раздался. Боль была невероятная. Я вскрикнул и потерял равновесие. Я замахал руками, как сумасшедший, но не держался. Упал, ударился головой и потерял сознание. Я очнулся только в сумерках. Из раны на голове вытекло немного крови. Лодыжка распухла, как автомобильная шина, и вдобавок я получил серьезный солнечный ожог. Я подумал, что если солнце посветило бы еще часок, я весь бы пошел волдырями. Притащившись сюда, я провел остаток ночи, ежась от холода и плача от боли и досады. Я продезинфицировал рану на голове прямо над правой височной долей и перевязал ее так хорошо, как только мог. Просто поверхностное повреждение кожи и небольшое сотрясение, мне кажется. Но моя лодыжка, тяжелый перелом в 2, а может быть и 3 местах. Как я теперь буду гоняться за птицами? Наверняка должен быть поисковый самолет, который ищет оставшихся в живых пассажиров Коласса. Шторм, возможно, отнес шлюпку на много миль от того места, где он затонул. Они могут сюда и не добраться. Боже, как болит лодыжка. 2 февраля. Я сделал знак на небольшом участке побережья на южной стороне острова, недалеко от того места, где затонула шлюпка. На это мне потребовался целый день. Несколько раз я делал перерывы и отдыхал в тени, но все равно я дважды терял сознание. На глазок я потерял примерно 25 фунтов веса, в основном от обезвоживания организма. Но зато сейчас с того места, где я сижу, я могу видеть написанные мной за этот день буквы. Темные скалы на белом песке образуют «Помогите». Каждая буква в 4 фута высотой. Следующий самолет обязательно заметит меня, если только он прилетит. Этот следующий самолет. Нога болит постоянно. Она распухла еще сильнее, и вокруг места перелома появилось зловещее пятно. Похоже, пятно растет. После тугой перевязки рубашкой боль немного утихает, но все же она настолько сильна, что я скорее падаю в обморок, чем засыпаю. Я начал